Привет. Я обещал, что будет коротенькие небольшие видео по различным темам, да, то есть сегодня я хотел как раз записать одну из них, которую можно дальше уже более подробно рассказывать на больших тренингах, раздувать по-разному и так далее. Итак, сегодня я хотел бы поговорить по такой любимой теме для многих, это именно лень, да, это то, что как раз присуще каждому человеку, и как ни странно, скажу, что лень это самое, одно из самых таких полезных вещей и хороших на самом деле, да, хотя многие считают, что это портит им жизнь, да, и так далее, и так далее, но на самом деле лень, как говорится, это двигатель прогресса, если бы не было лени, то много чего не было бы, всяких различных изобретений и все, что вокруг нас, нас окружает, да, вот, но мало кто понимает, что лень это именно Такая вещь, которую тоже нужно правильно пользоваться, либо вообще не пользоваться, да. Что я имею в виду? Лень тоже делится на, на две части, да, то есть это именно, к примеру, есть умная лень, есть глупая лень, на самом деле. Как ни странно, да, то есть, может, к сожалению, может, к счастью, там 90% именно пользуются глупой ленью, да, то есть ленится глупо. Что это значит? Ну, рассмотрим там буквально на трех примерах, да. Ну, например, сейчас очень модно, да, и сейчас это вообще в тренде, да, именно заниматься спортом, там, да, ходить в какие-то тренажерные залы, бегать по утрам, там, зарядки, всякие дела, там, и так далее, да, чтобы поддерживать себя в форме и так далее. Каждый, в принципе, наверное, слышал и хотя бы раз задумывался об этом, да, чтобы тоже начать там или там что-то делать там, да, и так далее но обычно опять же грудь большого количества процентов, да, то есть людей, то есть либо не находится времени, либо ему лень, либо типа ну всячески отмазки, что у меня нет денег на тренажерку, там да еще и времени не хватает, там с семьей бы побыть, тут еще на куда то ходить и так далее, то есть всячески себя э, как-то успокаиваем, да, благодаря этим отмазкам, которые в принципе это вот глупая лень то нам и подкидывает, да. Но на самом деле, как, ну, как, как вообще думает человек, который ленится по полной, но ленится умно, да? На самом деле он говорит, как? Лучше я сейчас поделаю то, что мне не особо даже там, может и нравится, там, бегать, там, заниматься зарядкой, там, да, или играть там, в футбол, волейбол. Там. Ну, очень много всяких вещей, которые можно подобрать, чтобы ему нравилось. Да? Или ходить в тренажер, не обязательно вообще на это деньги тратить. Да? Там, эту же зарядку можно делать еще бесплатно. Да? Но мне просто лень, например, в 35-40 лет ходить постоянно по больницам Потом там одно заболело, другое заболело, третье Потому что, как известно, большинство заболеваний именно от такого сидячего образа жизни Когда люди ну, не двигаются и так далее И вот кто умно ленится, да, то есть им, им сейчас лень уже на будущее ходить по этим, я еще раз говорю, больницам, тратить кучу денег, которые они там очень сильно зарабатывали, но в итоге все эти деньги будут ходить на эти же таблетки ежедневные, какие-то поддержания, какие-то препараты и так далее. И, в принципе, кто умный, ленится, то он сразу заранее уже говорит, что мне вот лень, я не хочу потом там бегать по этим всяким э, таким заведениям, да, лучше я сейчас буду делать, и это его мотивирует, и на самом деле так и происходит, да. А в будущем это, опять же, сформироваться привычкой, и он много чему, может быть, ему и понравится, даже какой-то вид спорта или там тренажерка и, и все остальное. Это первый вариант, да. То есть это, большинство же, конечно, им все лень, когда времени не хватает, да, я лучше полежу и так далее, и так далее. И в итоге получается там не очень весело. Второй вариант это работа, да. То есть все там или там большинство ненавидят свою работу, как она достала быстрее бы убежать домой, выходные это святое, там семья, там в кавычках все почему-то при, прикрываются семьей, да, хотя, ну, особо с ними там и много-то времени-то и не проводят, на самом деле, но вместо этого как, да, то есть вместо этого, ну, это глупо, глупо лениться, да, то есть то, что именно я ничего не буду делать там сверхурочно, там еще там, кто, опять же, Ленится умно, да, он, как говорит, я лучше что-нибудь буду делать еще после работы, может быть, какую-то другую работу найду, или какой-то свой личный проект буду развивать, или вот это буду делать, может быть, выходной хотя бы один буду выделять вот на это, да, для чего? Для того, чтобы через там 3-5 лет, там, и, может быть, там 7, уже у меня было свое дело, которое постоянно давал. Потому что мне лень заниматься тем, чем я сейчас занимаюсь с 8 до 5 и заниматься еще 30 лет. Мне лень. Мне лень ходить на уже нелюбимую мою работу еще 30 лет. Поэтому лучше я сейчас по вечерам там еще как-то вместо этой работы, может быть, на этой работе еще что-то буду делать, чтобы потом мне было интересно. Но опять же так думают единицы. Большинство говорит, что все, пятница, отстаньте от меня, понедельник, о проклятие, да. И так далее. Суббота, воскресенье это вообще святое, там не трогайте меня. Это мои выходные, да, я вот ленюсь. Ну и третий момент это какие? Ну, много вообще еще можно привести примеров. Для меня такое сейчас просто у нас вес... месяц май, да, идет и очень остро там встали опять вопросы огородов и так далее. Фух, ну это моя такая больная тема, да, потому что я не понимаю человека, который говорит, что у меня вообще совсем нет времени. После работы я устаю, вообще капец. Да, с семьей не провожу время и два выходных он на этом огороде. Два выходных, это, блин, это 48 часов он на этом огороде, когда ему в будни вообще некогда там, допустим, даже, ну, грубо говоря, выйти на скайп даже, да, это, грубо говоря, такой он занятой. Так он экономит свое время, так оно дорого, дорого стоит, что нужно на грядках сидеть двое, двое суток. Я вот это не понимаю. Причем это еще непонятно было бы не в наше время, в 90-х годах даже. Даже уже в 90-х годах там наши деды прочитали, что бензин, который вы затрачиваете до дачи и обратно, окупаются в два раза, не окупают вашу картоху, которую вы садите. Непонятно, конечно, да. Вот. Ну и тем самым, как бы умная лень какая. Да лучше я в это время поработаю, да лучше я, чтобы потом купить, как все мечтают, там просто домик и просто без всяких грядок, да. Либо там некоторые говорят, ну, у меня там, я вот помогаю бабушке, там еще кому-то, да, блин, работай, Найми там людей, которые будут там за 200 рублей вспыхают все у бабушки и все. И не трать свое время, а вместо этого работай, что-нибудь делать другое. Так опять же рассуждают те, кто умно ленится, потому что ну, мне вот лень реально ездить и каждое лето все это сажать, потом выкапывать, потом все это высаживать, что-то высушивать. И в итоге это все стоит, как я два раза, два дня поработал и сходил, купил какой-нибудь там магнит или пятерочку смысл тогда столько времени и сил тратить, да, вот, поэтому и таких вещей может быть много даже не в работе, да, поэтому в принципе каждый может для себя задание поставить, просто проанализировать свой день, что, что мы делаем, на что нам лень сегодня, да, а что нам не лень сегодня, и что это даст в будущем, да, то, что вот именно на что мы бывает колоссальное количество времени тратим, нам не лень, на что это может дать, да и что мы не делаем вообще или делаем по минимуму, и какую-то пользу может принести в будущем и так далее. И это, соответственно, поможет, да? То есть каждый может проанализировать, посмотреть и понемножечку что-нибудь убирать, что-то вставлять, что-то внедрять, что-то убирать. Ну и сами заметите, что потом это становится, становится привычкой и на самом деле много что становится интересно. Вот. В принципе, такая коротенькая тема. Кому интересно, можно еще покомментировать, подискутировать там, да, в видео. Ну и призываю тоже, когда нас уже 130, по-моему, человек, то есть можно тоже свое что-нибудь записывать. Пообсудим, пообщаемся, да, я думаю, многим это будет полезно и интересно. Вот. Все. Ну и самая глупая лень, конечно, было увидеть это видео и не нажать даже play, полениться. Все. Пока.